Почему многие мужчины храпят? Может быть, они так эволюционно запрограммированы защищать свою женщину от диких зверей ночью? Или ему кажется, что он котик, и его гладят, и он мурлычет? А что, если я вам скажу, что храп не так уж и безопасен? Кому реально угрожает храп? Какие есть методы лечения храпа? И как не умереть из-за храпа во сне? Ближе к концу видео я расскажу о самом эффективном способе лечения храпа, поэтому смотрите до самого конца. С вами доктор Иоланта, и сегодня мы обсудим все о храпе. На маркетплейсах вы можете найти кучу всевозможных товаров от храпа, но прежде чем говорить о лечении, нужно понимать, что именно мы лечим, в чем причина конкретно вашего храпа. И самая частая причина храпа – это лишний вес. Я знаю, что пациенты не очень любят об этом слышать, но, увы, если это ваша проблема, придется избавляться от лишнего, и никакие скобки в нос от храпа, к сожалению, вам не помогут. Здесь хорошо видно, как лишние ткани становятся причиной храпа. Когда мы спим, все наши мышцы расслабляются, и мягкие ткани начинают вибрировать при прохождении воздуха, когда происходит частичная блокировка дыхательных путей. Это и есть храп. Когда тканей слишком много, то произойдет полная блокировка дыхательных путей, и это будет называться обструктивное апноэ. Дыхание останавливается на несколько секунд или даже до минуты. Вторая частая причина храпа – это лор-патологии. Это могут быть и полипы в носу, искривление носовой перегородки, и гипертрофия аденоидов, и много-много других причин, и со всеми ими нужно идти к лор-врачу. Следующая возможная и нередкая причина – это употребление алкоголя. Спиртное влияет на тонус мышц, точнее расслабляет их. Происходит отечность, увеличение мягких тканей глотки и привет храп. Привет! Еще одна частая причина – это возраст, возрастные изменения ткани. Вы знаете, что все наши ткани с возрастом меняются, на лице мы видим морщины, и слизистая тоже меняет свою структуру, ткани становятся больше, они теряют свой тонус, и из-за этого также возникает храп по ночам. К другим достаточно частым причинам относятся беременность, курение, болезни щитовидной железы, сухой воздух в спальне. Также храп нередко возникает у людей с определенными анатомическими особенностями. Это короткая шея, особенности строения челюсти, крупный язык или небный язычок. Какие же опасности подстерегают храпунов? Ловите топ-3 нашей антипремии. И первое – это синдром обструктивного апноэ сна. У человека перекрываются дыхательные пути во время сна, из-за чего происходит задержка дыхания. Таких задержек в течение ночи может быть очень много, и дыхание задерживается от нескольких секунд и даже до минуты. Эта проблема сопряжена с значительным сердечно-сосудистым риском. Вторая проблема – это дневная сонливость. Кажется, спите всю ночь, все положенные 8 часов или даже больше, но дневная сонливость вас не покидает, постоянно хочется спать, и на самом деле это действительно проблема для людей, которые, например, находятся за рулем, работают с важными механизмами опасными и нередко становятся причиной трагедий. Третья проблема – это неприятности в семье, когда ночная жизнь с супругом превращается в ад, потому что храп может достигать 112 дБ. Это сопоставимо с уровнем шума от дрели соседа за стеной. Представляете, постоянный шум всю ночь на протяжении многих лет. И, может быть, вас это удивит, но реально есть статистика разводов на почве храпа супруга. Вот так вот вроде и человек хороший, но не дает просто спать годами. На тему храпа существует огромное количество шуток, но на самом деле ситуация совсем не смешная. И предлагаю вам обсудить, какие есть методы лечения, которые на сегодняшний день нам предлагает медицина для избавления от храпа. Первое, с чего нужно начать при подборе лечения храпа, это, конечно, с определения причины. Какая причина храпа у вас? Может, это лишний вес или лишние ткани в носоглотке, ротоглотке? И если это они, то где они находятся? Именно потому, что у каждого пациента своя индивидуальная причина храпа,
лечение должно подбираться строго индивидуально. Именно поэтому я вам категорически не рекомендую ориентироваться на отзывы на различные товары от храпа на маркетплейсах. Идеальным способом диагностики причины храпа является эндоскопическая процедура, при которой пациента вводят в медикаментозный сон, дожидаются начала храпа и вводят в горло через нос тонкий эндоскоп. Видеокамера на конце эндоскопа наблюдает за точным местом вибрации или обструкции. Исходя из причин, возможно оперативное лечение, при котором вырезают излишние ткани. Одна из таких операций называется увалопластика. Это частичное или полное удаление утолщенного или деформированного язычка или свободного края мягкого неба. Также на мягком небе проводятся операции по вживлению имплантов. В толщу мягкого неба вводятся небольшие импланты, предназначенные для укрепления ослабленных тканей мягкого неба, что способствует уменьшению громкости храпа. После введения имплантов в ткани мягкого неба со временем организм образует вокруг них достаточно плотную капсулу из соединительной ткани. Таким образом, у неба улучшается структура ткани, образуется внутренний каркас, и оно не вибрирует при вдохе. Если причина вашего храпа в нарушениях носового дыхания, тут также потребуется помощь лор-врача, и тоже есть множество операций, которые исправляют носовое дыхание. И, к сожалению, всевозможные приспособления, которые продаются на маркетплейсах для расширения носовых проходов, они не помогают, потому что помогают расширить только ноздри, которые и так не являются причиной нарушения носового дыхания. Проблема находится куда глубже, и решать ее нужно со специалистом. Еще одна возможная причина храпа – это нарушение дыхания из-за особенностей строения челюсти. Это микрогнатия, ретрогнатия, когда человек спит, западает назад язык вместе с челюстью, и дыхание нарушается. Для ортодонтической причины храпа также на маркетплейсах предлагается множество приспособлений. Например, это капы, которые одеваются на челюсть, вы с ними спите, и предполагается, что они помогают челюсти оставаться на правильном месте. Но на деле толку от них мало, ведь требуется индивидуальное изменение челюсти, что требует полноценного ортодонтического вмешательства. Есть даже такая отдельная медицинская специализация – это врачи-гнатологи. Ну и теперь мы подошли к самому эффективному способу лечения храпа. Если ничего не помогает, то есть СИПАП-терапия. Во время сна человек одевает на себя маску, через которую подается воздух под давлением. И этот поток воздуха раздвигает ткани, за счет чего снимается обструкция. То есть человек может дышать спокойно, ему не мешают собственные ткани. Выглядит, конечно, этот препарат не очень удобно. И действительно, в первое время пациенту приходится к нему привыкнуть. Но привыкание наступает достаточно быстро, и СИПАП-терапия становится настоящим спасением для пациентов с обструктивным апноэ сна. А теперь давайте посмотрим, что же нам предлагают маркетплейсы для решения проблемы храпа. Итак, первое, что мне вылезло, это спрей от храпа Синьи. Эффективно от храпа, головокружения, усталости, разбитости и тремора. Что же в составе этого спрея для носа? Одуванчик, мята, дурнишник обыкновенный, сапожник овии, магнолии. В общем, какие-то травки. Предполагается, что эта жижа будет каким-то образом улучшать дыхание носа. На самом деле я без понятия, каким образом, строго ее не рекомендую, потому что непонятно, что там на самом деле налито, и нужно понимать, что дыхание нам облегчают обычно реальные фармпрепараты, а не настойки на растениях. Но есть случаи, когда действительно от храпа могут помочь препараты. Они назначаются строго врачом. Например, это препарат Nasonex и другие гормональные препараты, которые влияют на стенку носа, но самостоятельно себе их назначать я не рекомендую. Дальше нам предлагается ортопедическая подушка под голову антихрап. Как думаете, поможет ли нам ортопедическая подушка? Большой размер, эргономичная форма,
однозначно могу сказать, что помогает для некоторых храпунов это специальные подушки, которые помогают поднять изголовье кровати примерно до 30 градусов. И такие подушки продаются, они достаточно дорого стоят, называются клиновидные подушки, но они не всем помогают, поэтому я рекомендую начать с более экономного способа, просто поднять изголовье кровати, например, подставив под передние ножки несколько книг. Таким образом, изголовье кровати поднимется незаметно для вас, это будет достаточно комфортно во сне, но вы сможете понять, помогает ли в вашем случае подъем кровати на 10, 20, 30 градусов. Смотрим дальше. Специальные устройства, которые мешают повернуться человеку на спину во время сна, потому что действительно во время сна часто люди храпят именно в положении на спине, а когда поворачиваются на бок, смещаются ткани глотки и храп пропадает. Такие устройства тоже стоят денег, помогают они не всем, но можно попробовать воспользоваться таким лайфхаком. Вы берете теннисный мячик, закрепляете у себя его на спине, и когда вы будете переворачиваться ночью на спину, вам будет неудобно и заставит вас это свернуть на бок. Это гораздо доступнее, не нужно тратиться на такие большие приспособления, и на самом деле это намного удобнее во время сна. Следующее интересное приспособление – это соска-антихрап. Очень необычное применение. С помощью вакуума язык фиксируется снаружи рта, и в такой позе нам предлагается спать. Очень интересно почитать отзывы. По задумке вообще язык во время сна фиксируется для того, чтобы не перекрывать дыхание, и на самом деле, если ваша причина храпа в языке, то в принципе теоретически это действительно может помочь, но прочитав отзывы, пробовать и советовать это не хочется, потому что язык затекает и выспаться не получается, это неудобно. Следующая приспособа для лечения храпа – это специальная маска, бандаж, который одевается на нижнюю челюсть, и, как вы, наверное, уже понимаете, должна помогать тем людям, у кого причина храпа в особенностях челюсти. Конечно, эта тряпка не может ничего зафиксировать. В описании здесь пишут, мол, она мешает открытию рта во время сна, и храпеть будет нечем, будто бы причина храпа – это открывание рта. Конечно, нет. Но если у вас причина храпа в особенностях челюсти, то вам специалисты могут подобрать очень удобные капы, которые фиксируют вашу челюсть на время сна и действительно могут помочь вам решить проблему с храпом. Следующее приспособление, которое предлагает нам Marketplace, это умное устройство против храпа. Такая наклеечка на подбородок, которая каким-то образом, не объясняется каким, влияет на дыхательные пути. Вот так и написано. При храпе дыхательные пути в горле пользователя сужаются. В процессе использования улучшается мышечный тонус горла и выравнивается дыхание. Именно так и описан принцип работы. Я принцип не поняла. Обещают, что за месяц храп ваш исчезнет. Отзывов нету. Стоит такая примочка 1856 рублей. И, конечно, учитывая, что никакого объяснения принципа действия нету, кроме того, что здесь написано, что встроен искусственный интеллект, в чем у меня сомнения, я предполагаю, что средство это не рабочее, но мне это напомнило еще один интересный метод лечения храпа, о котором я вам еще не рассказала. Это имплантируемый электростимулятор, который реально вводится в организм человека и небольшими легкими ударами тока стимулирует мышцы, которые приходят в тонус во время сна. Когда расслабленные мышцы тонизируются, уменьшаются в объеме, храп прекращается. В России я не смогла найти предложений по имплантации такого прибора, но на Западе достаточно активно пользуются. Метод эффективный. Добавляю в описание ссылку, где вы сможете с этим методом ознакомиться поподробнее. Заглядываем снова на маркетплейсы. И еще один достаточно популярный продукт – это клипса в нос антихрап. Клипса магнитная, одевается на нос,
Это что-то из области рефлексотерапии, когда предполагается, что стимуляция каких-то точек на теле помогает определенным органам оздоравливаться, ну или в данном случае помогает избавиться от храпа. Конечно, это не имеет никаких доказательств эффективности, способ крайне сомнительный, ну и, в общем, в отзывах положительные отзывы только на сам товар, но чтобы он помог кому-то от храпа, не помогает. Смотрим дальше. Интересная с виду идея заклеить ртом вот таким вот пластырем. Смысл в том, что если нос не дышит, храпун открывает рот, чтобы дышать ртом, и мы ему как бы этот рот закрываем, то он начинает дышать носом и перестает храпеть. Очень странная идея, я вам хочу сказать, потому что вроде как очевидно, что если человек не дышит носом, и у него проблемы с дыханием, то он для того рот и открывает, чтобы начать дышать нормально, начать получать кислород. И если мы вот заклеим рот, мы окончательно ему перекроем доступ к кислороду. Идея сомнительная, нелогичная абсолютно. Но, что удивительно, у этой идеи есть много поклонников, потому что в Инстаграме есть один достаточно известный врач, который предлагает таким образом заклеивать рот на ночь детям для исправления прикуса. Это, конечно, жесткая дичь, и я не советую так никому делать, но если уж мы говорим про храп, это совершенно нелогично. Если человек открывает рот, то не из-за этого у него начинается храп, а из-за того, что у него проблемы с носовым дыханием, и нужно решать эту проблему, а не заклеивать рот пластырем. Дальше мне попадается... И, наверное, пока что единственное толковое на маркетплейсе средство – это как раз маска для СИПАП-терапии, которую мы с вами уже обсуждали, которая действительно помогает в том случае, если другие способы, к сожалению, не помогли нашему пациенту от храпа. Также предлагается купить специальную подушку для СИПАП-терапии. Подушка стоит недешево, но она помогает привыкнуть к этому агрегату, про который я вам уже рассказывала. Действительно, в первые дни пациенту сложно, и такая подушка может немного облегчить привыкание. Если есть возможность ею воспользоваться, я ничего против не имею, хотя достаточно недешевый девайс, поэтому я бы, наверное, смогла что-то подобное придумать из подручных способов и обычную подушку адаптировать для шланга от СИПАП, используя вот эту идею вырезки на подушке для шланга. Дальше на маркетплейсах предлагается, в принципе, плюс-минус одно и то же. Это устройство для расширения ноздрей, это какие-то неясные примочки, которые якобы улучшают носовое дыхание. Доказательств применению эффективному нет, и, в общем-то, отзывы тоже так себе. Также много есть всевозможных травяных настоек, спреев для носа, которые также не решают вопрос. Если действительно проблема, повторюсь, в носовом дыхании и могут помочь какие-то спреи для носа, то лучше их, чтобы назначил лор-врач, а не советы из Вайлдберриса. В заключение хочу рассказать еще об одном достаточно забавном способе лечения храпа, который мне удалось найти на просторах интернета. Это дудочка диджериду. Национальный инструмент, который требует определенной сноровки для того, чтобы на нем играть. И было проведено исследование доктором Мило Пуланом и его коллегами из Цюрихского университета. Были опубликованы результаты этого исследования, которые показали, что люди, которые умеют играть на этом инструменте, не страдают храпом, потому что мышцы их носоглотки, гортаноглотки очень укреплены. Соответственно, рекомендуется научиться играть на таком инструменте для того, чтобы избавиться от храпа. Исследование действительно показывает эту взаимосвязь, и даже ученые смогли получить Шнобелевскую премию за такое открытие в 2005 году. Мы с вами обсудили множество способов лечения храпа. Некоторые из них действительно помогают, эффективны, а некоторые просто являются
потерей денег, но хочу сказать, подводя итог, что чаще всего проблема храпа – это все-таки лишний вес и лор-патология, поэтому, пожалуйста, обращайтесь к врачу, а не к маркетплейсам для лечения такой серьезной проблемы, как храп, потому что действительно у нее может быть много неприятных последствий. Ведь храп – это в любом случае то, что можно и нужно лечить. Какие методы лечения храпа знаете или, может быть, использовали вы? Пишите обязательно в комментариях, а также подписывайтесь на мой канал для того, чтобы не пропустить новые видео. С вами была доктор Иоланта. Всем пока!